Який там Ізраїль, коли бункерному не досягнути успіхів на фронті в Україні? Його рупори вже не тільки розводять руками, але й перестають намотувати свої і путінські вологі фантазії на мізки інших і зізнаються. Продвижение у нас есть, но оно достаточно не скажем так. На некоторых участках оно вообще очень незначительное. Да? Там, если бы мы там делали по 100 километров в сутки, то, тогда можно было бы говорить, там, что да, вот мы там, то есть все 50 -е. вот. А пока, я так понимаю, что Зеленский, в принципе, воспринимает ситуацию как рабочую. Это отступление от Киева в 2022 году было, конечно, стратегической ошибкой, вот, потому что все равно то, что происходит в столице, то происходит во всей стране. А что происходит на периферии, то вообще можно как бы и не замечать. Вот так было всегда, так, так, так сказать, есть сейчас и будет и, и, в будущем. Одесса в этом смысле, конечно, не столица, но это выход к моря Да? Условно говоря, отрезать Украину от Черного моря означает вообще очень сильно снизить всю ценность украинского проекта для, для Запада. Вот. Но пока понятно, там, ну, что касается Киева, вообще как бы мы там никуда так сказать, нет, не пытаемся двигаться. Вот. И я, честно говоря, так сказать, сомневаюсь, что у нас это еще раз получится через Белоруссию сделать. Да? Мне кажется, Лукашенко Лукашенко был сильно разочарован тем, что произошло в 2022 году. А что касается Одессы, ну это все довольно сложно, учитывая огромное количество водных преград, необходимость концентрации так сказать, сил, там, средств и всего такого прочего. Но это уже вопрос, конечно, к военным специалистам. Вот это так заявы. Это же уявіть насколько реально ситуация у них критична. И я бы даже сказала, трагична. Если уже открыто, то так про это заявляют. А еще додають Все эти разговоры про значит, буферную зону, они звучат довольно странно, если честно. Потому что при нынешних средствах доставки боеприпасов, никакой такой буферной зоны нет. они не существуют, да. То есть, ну, грубо говоря, есть, можно создать буферную зону на выстрел артиллерийского орудия да? Но если учитывать ракеты, беспилотники и прочее, прочее то буферной зоной э, ну, ее просто не может быть. Да? Тут вопрос, вопрос должен идти или о смене режима на Украине, так сказать, или я не знаю, так сказать, о чем-то еще более радикальном, трудно сказать. Да? Или о какой-то договоренности, соглашении. Потому что никакая буферная зона имеет смысл, вот, опять же, с точки зрения работы артиллерии, РСЗО, как бы, да, минометов и так далее. А что касается БПЛА и ракет, ну, такую буферную зону при нынешней так сказать, ситуации военной создать просто невозможно. О, так це справжній аналітичний прорив від Міхєєва. Бо це ж він роками розповідав, що у них все йде по плану. А тепер, як бачите, просування мінімальні, буферної зони не буде. Цікаво, а що змінилось? Може, Збройні сили України трохи не за планом діють, чи трохи коригують плани окупантів, чи може просто друга армія світу зламалася, які методичка Кремля? Бо вже навіть найбільш завзятим пропагандистам важко брехати і спотворювати правду, бо коли фронт це суцільний болючий сюрприз для Російської Федерації, то що його казати? Я більше скажу, так не було в нашій історії ніколи. тому що все-таки Велику Отечну Когда мы воевали с нацизмом, мы воевали, мягко говоря, не одни. Ведущая промышленная держава мира на тот момент, те же Соединенные Штаты, Великобритания и много-много других, все-таки были на нашей стороне, и мы воевали все вместе. Безусловно, величайшим из всех перечисленных было остается подвиг нашего народа. И именно наш народ перемолол подавляющее большинство немецких дивизий, немецкой живой силы и немецкой техники. И никому не позволено об этом забывать. Все-таки вклад в войну измеряется не только жертвами понесенными, но даже если бы он измерялся только жертвами, мы, безусловно, были бы на первом месте с большим отрывом, потому что эти 27 миллионов жертв, которых мы принесли, никому и не снилось. Но мы измеряем не этим, а измеряем тем, сколько мы уничтожили на той стороне. Никто не уничтожил столько, сколько уничтожили мы. И тем не менее, союзники, помощники у нас были. А сейчас, собственно говоря, Северная Корея. Огромное им спасибо. Большие молодцы. И вот на этой неделе было озвучено, какое количество северокорейцев сейчас помогает восстанавливать Курскую область, у нас много партнеров, то есть много тех, кто нас поддерживает и одобряет. Но воюем мы фізично воюємо. Практично в Це вперше в нашій історії. Ну або слухайте, а може міхеїв просто готує глядачів до нової хвилі зради. Мовляв, ми ж попереджали вас, що нам важко, що санкції НАТО та й українці не здаються, і так далі. Ну насправді таке теж може бути, бо треба ж якось пояснювати стаду рибів Путіна, чого Росія досі не захопила Київ. ну або хотя бы Одессу, Сумы, Харьков. Что касается Киева, вообще как бы мы там никуда, так сказать, нет, не пытаемся двигаться. Вот. И я, честно говоря, так сказать, сомневаюсь, что у нас это еще раз получится через Белоруссию сделать. Да? Мне кажется, сказать, Лукашенко... Лукашенко был сильно разочарован тем, что произошло в 2022 году. Вот. А что касается Одессы, но ну, это все довольно сложно, учитывая огромное количество водных преград, необходимость концентрации так сказать, сил, там, средств и всего такого прочего. Но это уже вопрос, конечно, к военным специалистам. Какое-то движение в том направлении происходит. Вроде как и на тут берег Дніпра, как бы ми тоже проникли уже, да? но вот, говорить о каком-то мощном движении в ту сторону, я пока не вижу э, таких э, можливостей. Та що б там не було, знаєте, це крутий поворот, і не методичка Путіна, і не сюжетів його пропагандистів, а у Пирву. І ось вам ще одне тому підтвердження. Тож далі про обіду в стилі мовчання ягнят, або як росіяни вирішують проблеми з харчами. Так вот, блядь, брелок на съел помой, рот. Никто никуда не съелся. Брелок его завалил, а потом ел блядь, две недели, блядь, прием. Да ну на не себе малыш череп. А брелок реально был там 200 на один, когда бы. Ну да, да, говорят, 200 был. Блядь. Но он съел напарника, так что это так, он для размышлений. Блядь. Я сам Хто не зрозумів, що відбувається трохи більше деталей? Це була чергова перехоплена українськими розвідниками розмова окупантів. Хоча погоджується, це більше схоже на справжній хорор-детектив, бо військовослужбовця окупаційної армії, якого вважали зниклим, з'їв побратим, і про це інформує гур Міністерства оборони України і додає. Канібалізм черговий доказ глибокого, морального та психологічного занепаду російських окупаційних військ, які залишилися без базової поваги до людського життя і навіть власного. Тож ми обов'язково вистоїмо, але пам'ятайте. Попри все, будь-що будь-ми маємо бути єдиними, от всім їм не зло. А ще ми маємо підтримувати наші сили оборони, щоб вони продовжували демонструвати цьому несправедливому світу, що Україна, по-перше, ніколи не зламається. А по-друге, не ляже ні під Путіна, ні під Трампа. Ну і звісно, нагадую: бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у наступному випуску.